Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо, что ждете наши новые выпуски с Юрием Дудкиным. Он на связи прямо сейчас. Юрий Анатольевич, приветствую вас. Здравствуйте, Александр, рад вас видеть. Юрий Анатольевич, взаимно. Но кажется, мы на пороге войны всерьез. По-настоящему. Все, как, собственно, книжка пишет, как нам показали в свое время натовцы в Югославии и так далее. То есть под вынос и под снос идет ЖД, энергосектор, конкретно там ТЭЦ, газодобыча. Судя по всему, вот не прогресс, да, который как бы удар по машинному залу, и показали только там спустя условно 2 дня последствия вот этих прилетов, а до этого показывали такую маленькую, скажем так, выемку в дорожном полотне. Если мы попытаемся понять стратегию и длительность вот этой войны, то как оцените стороны? Условно, российскую, да, и конкретно Зеленского. Потому что язык не поворачивается назвать там Зеленского как бы украинской стороной. Потому что вместо того, чтобы каким-то образом защищать, он перекладывает ответственность. ТЭЦ-5, ТЭЦ-6 в Киеве, а вот это Кличко виноват. Мы не можем защитить все энергообъекты. Это буквально он говорит. Мы не можем ПВО там патриотами сбивать дроны, поэтому Кличко виноват, да, он там чего-то не сделал. И многие другие вещи, которые в стратегическом плане кажутся проигрышными. Мол, по нам бьют, и мы будем отвечать. Получается, что сбывается вот эта мечта Зеленского о серьезном витке спирали эскалации. Но к чему все идет? Лично для Зеленского это все в конечном итоге будет очень печально. Если доживет, конечно. А что касается вот этой новой эскалации, мы с вами об этом говорили. И в прошлые разы я тоже вам говорил, что в осенне-зимний период для Украины ничего хорошего не будет. Мало того, все идет к тому в мире, я подчеркиваю. Я повторю свое убеждение в том, что Третья мировая война уже началась. Дело в том, что первые 2 мировые, они тоже не были друг на друга похожи. Там абсолютно были разные причинные следствия и так далее и тому подобное. Третья мировая война тоже не будет похожа на прежние. Она вообще никак не будет похожа. Ни по характеру ведения боевых действий, ни по причинно-следственным каким-то связям, и так далее. Старая идея старого мира, западного мира о том, что Россия должна быть уничтожена, вновь возрождена эта идея. Причем она зиждется лишь только на том, что на каких-то мифических, философско, я бы так сказал, идиотских воззрениях, да? Никто не может на Западе толком ответить, а чем все закончится. То же самое было и, если почитать известных историков, мыслителей, политиков прошлого века. Никто же толком тоже не знал, а что будет с окончанием Первой мировой войны, где погибло более 10 миллионов человек, а что будет с окончанием Второй мировой войны, где только советских людей погибло более 27 миллионов человек. И тем более никто не знает, чем закончится Третья мировая война. Я опять же, может быть, над этим кто-то посмеется, стебаться начнут, как это сейчас модно выражаться, да, надо мной, над моими словами. Это мои, так сказать, мысли. Я ни на кого не ссылаюсь в этом. Я высказываю свои суждения, убеждения. И я основываю их на характере взаимоотношений в международных связях между Западом и Востоком. Востоком я беру это понятие в очень широком смысле слова. Потому как Восток бывает не только там ближний,
центральноазиатский, как сейчас уже правильно говорить, а не средний, но и Дальний Восток. Вот маленький такой пример, да, о Дальнем Востоке. Ну, там известно, что находится большой друг России, не только Китай, но и Корейская Народно-Демократическая Республика. Парад, который увидели и транслировали американские телекомпании, что вообще ранее было немыслимо, CNBC, в частности, вело прямой репортаж, ну, естественно, с подачи корейского государственного телевидения, об этих торжествах, посвященных 80-летию Трудовой партии Кореи. И когда корейцы выкатили, раньше они тоже говорили, да, ну это мифы, они голодают, что они там могут произвести и так далее. Но опыт войны на Украине показал, что корейцы очень боевая и сплоченная единица. И когда выкатили, еще раз повторюсь, на площадь Ким Ир Сена новую, сверхновую межконтинентальную баллистическую ракету «Хвасон-20», раньше, например, была, когда они производили ракеты «Хвасон-17», «Хвасон-16», те доставали только лишь до уровня там Гавайских островов, ну и до середины Тихого океана. Американцы страшно смеялись над этим и говорили, ну вот, да, там, корейская это угроза, на этом все закончится. Теперь нет ни одного участка земли на американском, североамериканском континенте, куда бы Хвасон-20 не доставал. То есть это реальная угроза для Соединенных Штатов. Поэтому не буду подробно на этом больше останавливаться. Завершая вот ваш вопрос, да, что будет? Ну, как говорится, чем сердце успокоится. Да пока что ничем. Вот я серьезно вам говорю. С Украиной все очень печально, очень печально. Я опять же говорил и ранее, что в осенне-зимний период российская армия, в частности ВКС российские, будут наращивать удары по энергосистеме Украины. Это касается не только электростанций, скажем так, накопителей электрических, генераций и всевозможных и так далее. Это касается также и газовых хранилищ. Поэтому, а уже я читал прогнозы погоды на зимний период. Зима, обещают синоптики, будет на Украине суровая. Поэтому мне даже страшно предвидеть то, что может там произойти, когда не будет ни электричества, ни, скажем, газа. А что касается украинского руководства, о котором вы упомянули, которое там перекладывает на бедного Кличко, да, который находится большей части в Германии, чем в Киеве, как гражданин Германии, между прочим, вот, то я скажу так, это не без основания эти обвинения, абсолютно. А Кличко ничего не делает для Киева. Они выдают, понимаете ли, там какие-то безделушки, да, для граждан, проживающих в Киеве. Но могли бы, например, выдавать, это, я думаю, потянет сам лично господин Кличко, киевлянам, которые 2 дня сидят без электричества, например, сегодня, да, хотя бы по дизель-генератору какому-то, который стоит там от силы 150-200 этих самых долларов. Вот. Наши олигархи во власти могли бы это потянуть, если бы они заботились о народе, о своих гражданах. Но они этого не сделают, конечно. Вот. Как я уже говорил и ранее, опять же, каждый сегодня на территории Украины многострадальный выживает сам. И от того, насколько он активно борется за свою жизнь, эта жизнь будет либо сохранена, либо, как говорится, придется расплачиваться за наши грехи, которые были в том, что мы избирали себе такую власть на протяжении десятилетий. Вот это очень печально. Я не буду даже переставать об этом говорить. У меня постоянно каждый день на языке звучат, ну это не обвинения, но упреки. Упреки в том, что граждане Украины за 30 лет не научились думать, мыслить, соображать, анализировать, сравнивать. Хотя бы, вот, как говорят, все познается в сравнении.
Избирали этого Кличко несколько раз подряд мэром. Ну, там, конечно, включали административный ресурс, и были фальсификации всевозможные, это понятно. Но такого, например, как в Молдавии, да, где тоже были массовые фальсификации, и понятно, что власть использовала их для того, чтобы значит, возобновить свое влияние в государстве и взять эту власть. Там четко было показано, что внутри Молдавии половина, добрая половина населения против действующей власти Санду. На Украине этого никогда не было, понимаете? Никто не... Сопротивлялись только тогда, когда американцы везли мешками, сумками деньги, да, на Майдан. И этот Майдан боролся против фальсификаций на выборах, начиная с 2004 года. А вот так вот, по-народному, как говорят, по-нашему, по-бразильски, да, никогда украинский народ не выступал. Не сплачивался он вокруг, некого было, некого было даже выставить в качестве лидера, чтобы вокруг него можно было как-то сплотиться антиправительственным силам. Те, которые нарушают Конституцию, законы и так далее. Это очень печально. На сегодняшний день, опять же, очень поверхностно скажу, нынешней власти ничего не мешает для того, чтобы убивать украинский народ. Я прямым текстом это говорю. Не сохранить украинский народ, от которого там остался сгулькин нос. Каких-то, может, 15-20 миллионов. И то под большим сомнением. У меня, например, вчера сын просидел всю ночь в подземном переходе. Потому что бомбоубежища не работают. Они закрыты на замок в домах на левом берегу. Люди прячутся в подземных переходах. Это нормально вообще? И вот он говорит, что я опускаю там кое-какие подробности личные, это не важно. Но то, как в подземных переходах находятся ветераны войны, ну их так называют сейчас, для меня ветеран – это тот, который уже имеет преклонный возраст. Ну, участвовавшие военнослужащие украинской армии в войне. Вот то, как они там находятся в этих подземных переходах, это уже говорит о том, какое к ним отношение. Ну, это люди, конечно, которые уже не боеспособны. Они инвалиды. Вот. Но они тоже спускаются в эти подземные переходы в метро. Потому что бомбоубежищ нет в столице. Я буду орать на это на каждом шагу. Как это так вообще? Где деньги, Зин? Я обращаюсь к этому болвану. Мэру. Ну, знаете, тут болван на болване на самом деле. Конечно, И конечно. если так вот проанализировать, я бы очень хотел, чтобы это понятно. Уже есть там целые материалы, много военных экспертов, это все комментируют. Но стратегически понять, зачем условно, да, выбивать энергетику и, собственно, делать муки, да, муку делать из жизни гражданского населения Российской Федерации. То есть нужно четко понять, почему принялись за вот эти обстрелы сейчас, не принялись раньше. Есть прям четкие военные факторы, да, я хочу, чтобы мы на них остановились. Ну, а потом перейдем к более таким геополитическим, вот той рамке, которую вы задали прям сначала, там, Анкоридж, выступление Путина, Трампа. Сегодня пришла новость, что бои уже в Константиновке. Ну, то есть, конкретно зашли в населенный пункт. Также возле Константиновки рядом, ну, опять провал, то есть фронта. Очередной рывок в Днепропетровской области, возле Мирнограда, с той стороны, да, вот Константиновки. То есть мы видим, что как ни пытается, условно, Банковая как бы замазать, заретушировать ситуацию на фронте, и все четко переключились сейчас на события в тылу, и беды тыла обсуждают. Но имеет ли какое-то военное значение и какое для действий российской стороны по обращению Украины в каменный век? Охотно отвечу, охотно отвечу.
э, идет война. Сегодня даже российские политики уже не упоминают слово СВО. И в частности, пресс-секретарь президента, он же заместитель его аппарата, говорит о том, что СВО закончилось в Стамбуле, когда по вине Украины были провалены мирные переговоры по Украине. Вот тогда СВО уже закончилось. Все, сейчас идет война. Это все уже признают. Война Запада с Российской Федерацией на территории Украины. Так вот, отвечая на ваш вопрос, кому выгодно, зачем убивать украинских граждан, морить их голодом, держать в холоде и выбивать энергосистему Украины. Отвечу на ваш вопрос тем, что историческим фактом. В годы Великой Отечественной войны на территории Украины действовали многочисленные партизанские соединения. Как вы думаете, какая их была задача? А задача их была, отвечу вам, прежде всего, выбивать тыл. Вот те ценные вещи, которые создавались советской властью внутри страны, как то энергетика, продовольствие и другие вещи, да, энергетика в том числе, да, вот и промышленные предприятия, выбивать их, чтобы они не достались врагу. Вот это было главное. Взрывать железные дороги. И от этого страдало, кстати, и мирное население. И были, скажу, если вот почитать закрытые документы, да, но они сейчас уже открываются, слава богу. Вот. А я в Центральном архиве в Москве когда-то поработал, потому как искал, значит, историческую веху своей родни, и с Божьей помощью и своих друзей был туда допущен. Вот я читал эти вещи, да, в частности, по партизанскому соединению, которое действовало на территории Хмельницкой области, откуда я родом. Там было большущее, до 5000 партизанское соединение под командованием Антона Адухи, героя Советского Союза. Так вот, против Адухи местное население было в начале его, так сказать, боевых действий, крайне серьезно настроено против. Крайне серьезно. И это понятно, это объяснимо. Люди страдали, люди голодали, люди не имели ничего, ни света, ни тепла. Но зато эти страдания обрушивались и на врага, на немцев. Вот. Поэтому в ходе войны нельзя сказать, это никоим образом нельзя сказать, что для своих мы как-то обеспечим тепло и свет, а для врага будет пусто. Но такого не бывает. На войне всем плохо. И врагу, и своим. Поэтому нужно здесь исходить из того, что задача, которая поставлена российским руководством, это в первую очередь уничтожить и демилитаризировать украинское воинство. А оно питается из тыла, а оно вооружается из тыла, а оружие идет из Запада. Ну, А так те, подождите, скажем... по Западу же не бьют, понимаете? Вот, Еще не вечер, Саша, смотрите, еще не вечер. тут такая история. Вы слышали, что сказал, например, на пресс-конференции в Душанбе Путин? Я думаю, слышали. Что все еще впереди. И если эти самые... Я даже уже... Эта тема тертая-перетертая про эти томагавки, я не хочу даже о них вспоминать. Это 45-летней давности это оружие, которое ни в коем случае не совершенствовалось должным образом. Если даже поставят какое-то другое наступательное оружие, чтобы оно доставало до Кремля, как они же бредят только этим. Они же не думают там по Магнитогорску бить, или по заводам судостроения в Санкт-Петербурге. Вот. Они думают о том, чтобы ударить именно по Кремлю. Вот этот символизм, да, украинский, идиотский, он просто зашкаливает на сегодняшний день. Так вот, если это произойдет, я вас уверяю, запылают, так сказать, костры от того оружия, которое имеет Украина в Брюсселе, в Вашингтоне, понимаете? Мы еще до этого не дошли. И казалось бы, да, ну, я сейчас рассказываю какие-то сказки, бредни какие-то.
Но когда шел разговор о том, что будет ли воевать Россия с Украиной еще какие-то 5-10 лет назад, все говорят, да вы что, да этого быть не может. Вот вам, пожалуйста, мы имеем на сегодняшний день то, что имеем. Поэтому это еще не вечер, я вас уверяю. Как только, пока что бьют, только достают до западных границ Российской Федерации. Там, да, уже серьезный урон нанесен. Причем бьют далеко не самым современным оружием, дронами в основном. Вот, потому как российское ПВО очень активно ведет себя. Мало того, в том же Душанбе Путин сказал, что есть новые, как он сказал, уже разработаны типы вооружений. А я так подозреваю, что это речь идет не о наступательном оружии, а речь идет именно об эффективных средствах противовоздушной обороны в качестве против этих мелкозернистых беспилотников, которые наносят колоссальный урон. Финны, норвежцы, немцы, значит, голландцы очень здорово на сегодняшний день снабжают ВСУ вот этими дронами. Причем они их комплектуют в самой Украине, да, где-то там в подвалах каких-то. А на Украину приходят в основном комплектующие, запчасти. Вот. Поэтому несколько тысяч в месяц Украина способна их производить. Поэтому на сегодняшний день, опять же, повторяю, что Россия будет иметь эффективные средства борьбы с подобным видом оружия. Ведь обратите внимание, ВСУ на сегодняшний день практически уже не использует артиллерию. Нет артиллерии. Она в основном воюет с российской армией под тем же Купянском, Красноармейском дронами. Вот это главное оружие сегодня ВСУ. Все, ничего нет. Ни танков, ни артиллерии. Ну, еще есть какие-то штурмовые группы. Все, больше ничего. И то в ближнем бою украинцы не хотят воевать с российскими штурмовыми группами. Вы еще не забывайте о том, что подразделения Корейской народной армии не выведены с Российской Федерации. Мы еще с этим можем столкнуться. А это очень серьезная вещь. По последним заявлениям Ким Чен Ына, он просто такие, да, и самих генералов Корейской народной армии, да, они не считают это какой-то, я не знаю, там, услугой, да, России. Они говорят об этом как о братском долге, вспоминая годы Великой Отечественной войны, Корейскую войну 50-х, 60-х годов, ну и так далее и тому подобное. Это очень серьезная сила. У Корейской народной армии сегодня более 3 миллионов штыков самым современным оружием. Они сегодня вооружены современными российскими стрелковыми средствами, в том числе новейшим автоматом АК-12. Еще не во всей российской армии они есть, а у корейцев уже есть. Вернемся к вот этим угрозам. Сегодня все переполошились с утра. Белорусская армия резко по тревоге как бы проснулась и выдвинулась там для решения каких-то гипотетических задач. Ну, такая очень серьезная, полная боевая готовность была объявлена. Зачем? Откуда я знаю? Ну, во-первых, белорусская армия, скажем так, находится в хорошем тонусе. И верховный главнокомандующий Беларуси Александр Григорьевич Лукашенко постоянно, скажем, стреножит военных, чтобы они ежедневно и ежечасно находились в состоянии, скажем так, в боевом состоянии, не спали. Вот. А если еще учесть, что белорусы плотно очень, как союзники ближайшей России, принимают во всех учениях самое непосредственное участие, ведущую роль, это показали последние учения «Запад-2025», то я склоняюсь к тому, что это была всего лишь навсего попытка в очередной раз потренировать белорусских военных, в частности, на внезапность какую-то. Вот. И в этом нет ничего странного. Ведь, будем говорить так, Беларусь на сегодняшний день является прифронтовым государством.
То есть в любой момент по территории Беларуси могут возникнуть какие-то военные провокации. И будет предпринята попытка, да, спровоцировать войска Белоруссии на то, чтобы они начали какую-то ответку, какие-то наступательные действия. Может это произойти с той же территории, с тех же территорий Балтийских государств, где находятся уже войска Бундесвера. Может это произойти с территории Украины. Никто не знает. И белорусы к этому готовы. Я лично приветствую подобные учения, вот, подобные тревоги, которые периодически объявляются в войсках. Войска должны оправдывать то потребление хлеба, на которое тратятся народные деньги. Вот для этого нужна армия, чтобы защитить свой народ, сложить головы, но армии нужно предоставить все необходимое, а не так, как это было, когда я служил в украинской армии в 90-е годы. По 3 месяца не платили зарплату. Такая армия никому не нужна. Военные должны иметь все. И тогда действительно будет и мотивация, как сейчас принято говорить, и, скажем так, духовная часть того, что войска защищают свой народ, а не якусь землю, как сейчас принято говорить в Украине. Хотя она уже давно не украинская, эта земля. Ну, украинскому солдату тоже, собственно, предлагается в Что? обеспечении европейские деньги. То есть сейчас же вот эта история, что со следующего года будут поднимать зарплату, и берут под это дело займ у Европы. В Европе своя дискуссия, говорят, ну, мы как бы не против займа, но, наверное, все-таки будем из российских денег активов, да, платить, потому что свои как-то не шибко хочется отрывать от налогоплательщика, и кризисные явления политические, геополитические в Европе, ну, они налицо. Макрон уже по второму кругу меняет лекарню, говорит. В общем, там кризис жуткий, в Германии тоже жуткий. По этому поводу там открыто лидер АДГ говорит, мол, Мерц, иди воюй, чего это тут сидишь? И Сирия, конечно, нагнетается. Но я не просто так белорусов в наш вплел разговор. Юрий Анатольевич, Черниговщина зачищается. Черниговщина. Область, граничащая и с Белоруссией тоже. А многие, когда рассуждают на тему войны всерьез, то, с чего мы начали, говорят, что, ну, ребята, никак без ударов по западу Украины, перерезания трасс и огневой контроль можно обеспечить пока только из Беларуси. Вот этих трасс Житомир, да, Киев, Житомирская трасса, из запада на восток, как бы логистику не перебить. Достанет или не достанет Путин вот эту белорусскую карту в войне с Украиной? Как вам В любой видится? момент, Саша, в любой момент это может произойти. Если, как говорится, к этому, значит, будут способствовать какие-то условия, о которых мы не знаем и не можем знать. Вот. Что касается там областей, о которых вы упомянули, ну, скажу так, что нынешнее украинское преступное руководство, да, оно ведь, повторюсь в сотый раз, ни в коем случае не думает о своих гражданах. Она думает о сферах влияния, и в том числе территориальных. Вот. Говорится и говорилось раньше лишь только о территориях, будь они неладны. Вот. А украинский народ как страдал, так и страдает. А что касается того, что там будет перерезано, вы знаете, это вообще тема для меня не существует. Вот. Опять же, повторюсь, что нельзя сегодня что-либо предугадать, как пойдут дальше события. События нагнетаются. И не только между, скажем, Россией и Западом. Они нагнетаются прежде всего и в украинском сегменте власти.
Вот. Там уже, как говорится, в слугах народа, да, раскол полнейший. Если так пристально посмотреть, да, там, они и так там, скажем, когда приходили во власть в 19 году, они и так там не блистали своим умом и сообразительностью. И лица их не были обезображены интеллектом. Но на сегодняшний день, получив то, что уже получила Украина, да, раскол очень серьезный. Буквально такие Зеленский на сегодняшний день против своих же возбуждают уголовные дела. Я не беру тех, которые сидят там в СИЗО с часами и мобильными телефонами. Это не узники режима, это подставные лица. А те, которые действительно реально сегодня настроены против Зеленского, да, даже из его среды, ну пусть даже бывшие, неважно, они находятся в очень серьезной опасности. Им, во-первых, закрыли выезд, хотя многие, те, которые имеют деньги, давным-давно уже выехали. Ну, мы не будем, опять же, говорить, фамилии называть. Вот. Причем исключительно выезжают, там, скажем, не в Румынию там, или в Улан-Батор, а выезжают в Лондон, понимаете? Это говорит о многом. Люди могут себе позволить. Вот. Но, как говорится, не мытьем, так катанем. Это говорит о том, что даже в среде Зеленского есть уже те, которые желают ему политического заката. Я буду так мягко говорить. Поэтому Зеленский сегодня не озадачен тем, чтобы закончить боевые действия на территории Украины, а проявить какие-то компромиссы, да, а тем более уже, вот опять зашел разговор об этих выборах проклятых. Я, честно говоря, я устал смеяться. У меня уже, как говорится, и смех, и рыдание, все в куче. Потому как не нужны, повторяю, в очередной раз Зеленскому выборы. Не нужны абсолютно. Кто этим бредит и грезит, неважно как, он ошибается. Зеленский сегодня олицетворяет себя полноценным, полноправным диктатором. Вот. Он считает его власть бесконечна до тех пор, пока идет война. А на этой войне он обогащается. Уже даже американские сенаторы об этом говорят. И это было широко растиражировано в международной прессе. Сколько он там, хотя говорят, что те деньги, которые там 50 миллионов, да, озаглавили, это семечки для Зеленского. Он гораздо больше уже вывел финансовых активов либо в Саудовскую Аравию, либо в Соединенные Штаты непосредственно. Вот. А еще если учесть коррупционную составляющую с американскими политиками, там денежки с 9 нулями. Понимаете? Поэтому вот что главное для Зеленского. Ему это все, на все это наплевать. Вот. И он будет идти на все, на провокации, ложь. Ложь у него льется просто рекой каждодневно. Вот. Он рассказывает там, что, ну, это еще из прошлых, так сказать, его перлов. 40 тысяч всего лишь погибло украинских солдат, ну и прочее. Он сейчас будет рассказывать про немыслимые энергоресурсы, вот вы увидите, скоро он будет об этом говорить. Украины, что она выживет, несмотря на то, что будут выбиты вся энергетика, вот, и он много еще чего будет обещать украинскому народу. Я призываю в очередной раз своих соотечественников выезжать, особенно из крупных городов. Потому как, так как штурмуют Купянск, да, 70% уже занято этого города российскими войсками, Харьков не будут штурмовать, Харьков возьмут в блокаду. Вот что самое страшное. И будут страдать в первую очередь не военные, а гражданские. Так а как выезжать? Подождите. Вокруг блокпосты. Ой, Саша, это, конечно, вопрос Ну, серьезный. Как мне так выезжать нравится вот это. Уезжайте. А куда? Подождите, а где там в этом селе? А где-то есть, можно поработать в селе, да? Осенью, зимой? Или там что? А там не поработать. Там, вот как говорят сейчас тоже, не буду цитировать этого политика, действительно в селе легче выжить. Когда нет энергетики в большом мегаполисе, миллионном, то там ловить нечего. А в селе можно и печку затопить, и вода в колодце есть, понимаете? Там легче выжить. И припасы какие-то у селян еще есть, которые можно купить.
Я имею в виду там овощи, фрукты и так далее. Там легче выжить, картошка та же. Поэтому выезжайте, я призываю еще раз. У кого есть хоть какая-то маломальски возникшая возможность. Нечего сидеть в этих городах, в этих бетонках. Ничего они вам не дадут и не принесут. В Душанбе Путин говорит, что все идет в конве и в линии, которые договорились на Аляске, в Анкоридже. До конца непонятно, о чем они говорили, и об этом тоже говорит Путин. Поэтому все, мы придерживаемся вот этих договоренностей. Получается, что этот этап войны, эскалационный, он тоже предусмотрен этими договоренностями. Да. В конце третьего дня саммита Россия-Центральная Азия Путин конфиденциально собирал всех 9 глав государств, которые участвовали, и подробно разъяснил, о чем была встреча. Ну, допрашивал Павел Зарубин, российский журналист, Александра Лукашенко. Понятно, что Александр Григорьевич ничего так и не сказал, да, по поводу того, о чем сообщил Владимир Путин. Но в общей конве его интервью, оно, кстати, будет повторяться в это воскресенье, завтра, вот, можно будет послушать, кто желает, конечно, этого. Так вот, в конве интервью Александра Григорьевича было четко сказано, что Трамп не сопротивлялся Путину вести боевые действия на Украине. Но он предупредил Путина, это уже, так сказать, я домысливаю сам собой, что его главная задача продавать оружие Европе и тормозить всячески военно-промышленное производство в Европе. Тормозить всеми силами. Пусть они покупают у меня оружие. Если, говорит, ты согласен, я так подозреваю, он спросил у Путина, значит, бей их там на территории Украины. Вот и все. Но были, конечно, нюансы, связанные с дальнобойными системами. Я в этом уверен. На этих переговорах в Анкоридже между Трампом и Путиным было четко условлено, что если Соединенные Штаты будут поставлять на Украину, а значит и американских военных, потому что это оружие украинцы не смогут обеспечивать, обслуживать и так далее, а значит и американских, будут жертвы со стороны Америки. Вот и все. Они четко очень расставили свои. Поэтому и сегодня сопротивляется Трамп, да, он там говорит, ну я подумаю, я там еще не решил и все такое. Но как было, так и осталось. Соединенные Штаты по-прежнему, значит, а то еще и с большей, так сказать, энергией снабжают ВСУ спутниковыми разведданными. Это уже доказано, и это очень печально. Поэтому сегодня в унисон тому, что говорил Путин, что говорил Ушаков, Юрий Ушаков, помощник президента по международным делам, в унисон выступил Сергей Рябков, заместитель министра иностранных дел России, который говорит, что несмотря на то, что в Анкоридже были достигнуты какие-то реперные точки, как сейчас модно говорить, между США и Россией, и налаживаются дипломатические связи, трещины по всему фундаменту отношений между США и Россией, они достигли уже даже своего фундамента. Это прямая речь Рябкова. Он, конечно, я думаю, получил за это прилично, но мне кажется, что господин Рябков не тот человек, который может легкомысленно так об этом говорить. Это тяжеловес российской политики. И я так понимаю, что американцы, ну, как всегда, говорят одно, а в кармане держат фигу и делают совершенно другое. Вот это, как говорится, на сегодняшний день, и в том числе на пресс-конференции в Душанбе, Владимир Путин затронул, что он не понимает, как можно налаживать дипотношения и поставлять ракеты на Украину, дальнобойные системы. Он об этом сказал, что я вообще-то этого вообще никак не приемлю.
Поэтому, говоря о том, что пока что, как вы говорите, мне, кстати, вы не первый задаете подобный вопрос, пока что по Европе не бьют, ну подождите, еще раз говорю, еще не вечер, мы еще достигнем и этого. Это, в этом и есть суть затянувшегося начала Третьей мировой войны. Все так пессимистично у вас. А в Газе мир. Какой мир? Какой мир? Какой мир? Прекращение, Начальный этап. прекращение огня. Вот ждут, Александр, когда заложников подписаны отдадут. только начальные действия сторон на начальном этапе установления мира. А этот начальный этап впрямую упирается в обмен заложников, там сколько их осталось, 40, чуть больше 40, тел погибших заложников и больше 1000 палестинцев, томящихся в израильских тюрьмах. Вот как только это произойдет, вот тогда наступит, может быть, какой-то мир. Но потом еще неизвестно, простите меня, я уж пойду дальше, с вашего позволения, по Газе. Там еще неизвестно, что делать вообще с Газой. Израиль не знает, что делать, который говорит, что палестинцы-то жить не будут, а там будут жить израильтяне. Это он прямым текстом сказал в Вашингтоне на встрече у Трампа. И палестинского государства как не было, так и не будет. Это тоже сказал Нетаньяху. Но в то же время я могу щелкнуть Израиль по носу, который говорил, что Хамас они уничтожат. А они ведут с ним переговоры с Хамасом, с лидерами Хамас. Понимаете? И Хамас не только не уничтожен, они ведут с ним переговоры, и Хамас на консультативной основе вместе с палестинскими лидерами будет осуществлять некое управление, ну, не осуществлять, я неправильно выразился, будут наблюдателями. А управление Газой будет осуществлять некий комитет международный, где главенствующую роль будут играть США и Израиль, а руководить комитетом будет Тони Блэр. То есть, понимаете, такой винегрет, что черт голову сломит, что там творится. Там до мира еще так далеко, как до Монголии пешком. Понимаете? Поэтому я бы поостерегся окончательные выводы делать по Газе. Ну и потом там жить, собственно говоря, негде. Там Израиль сравнял все с землей. А жители Газы выехали кто куда. Кто в Египет, кто в Саудовскую Аравию, кто куда разбрелись. Это была главная цель Израиля. Они и ранее так поступали. И, правда, еще остался западный берег реки Иордан. А палестинское руководство, где оно там и находится, кстати, говорит о том, что мы должны вернуть как столицу Палестины будущей под свое влияние Восточный Иерусалим. Это тоже вещь немыслимая, потому что и Трамп, и Нетаньяху признали весь Иерусалим израильским. То есть вообще там такая путаница в этих отношениях ближневосточных, что мы еще будем пожинать долго и долго плоды того, что там натворил Израиль. Ну, то есть назначены, как это, победители Уитков и Кушнер, зять Трампа. Да. Ну, Да. и, собственно, сам Трамп, не получивший премию Нобелевскую. В общем, как вы считаете, надолго увязнут в этой Газе? Конечно, конечно. Во-первых, неизвестно еще, кто ее будет восстанавливать. У Израиля нет таких денег. Там территория не жизнеспособна. Это поверхность Марса, если можно так сказать, да? Там остались некоторые палестинцы, я не знаю, их там считаны, несколько тысяч всего лишь. И то Израиль всячески препятствует получению ими какой-либо гуманитарной помощи, воды, медицинского обслуживания и так далее. Ситуация очень серьезная. А деньги на восстановление Газы Соединенные Штаты давать не собираются. То есть, где Израиль будет брать эти средства, это еще большой-большой вопрос. Я думаю, что в первую очередь Израиль будет пытаться помириться с арабским миром. Вот, мол, это же ваши единокровные соотечественники. Помогите восстановить. Может быть, даже запустит туда кого-то из бизнеса арабского в Газу. Но это еще вопрос очень-очень далекого будущего. Я ничего хорошего в этом не вижу.
Палестинское государство хоть и было признано уже на международном уровне, да, многими государствами, причем даже европейскими, от чего, даже сказать, у меня волосы дыбом встали. Когда там Франция, Голландия и другие, Испания признали палестинское... У меня, честно говоря, от удивления волосы дыбом встали на голове. Но это не факт того, что палестинское государство будет создано как таковое, с территориальными границами, центральной властью, государственным суверенитетом. Это еще до этого, я боюсь даже, что на наш век не хватит. Ну, на самом деле, в общем, тяжелейшая как бы ситуация внутрисоциальная, непосредственно на той территории. Но вывод какой-то грустный и, как вы выражаетесь, печальный напрашивается. Получается, так или иначе, да, палестинцы, которые там, ну, жители Газы, да, которые пережили этот весь ад, ну там 2 года, а в Украине никак не кончается война. И какого-то края не видно, какого-то благоразумия, хотя бы каких-то первых шагов. Как вам кажется, мы вот этой стадии эскалации в Украине, мы просто будем триумфально возвращены в Стамбул к двухсторонним переговорам и, собственно, принятию вот этих меморандумов, которыми обменялись и которые все засунули в долгий ящик? Или мы просто станем свидетелями, ну, военного уничтожения и поражения страны и целых территорий? Когда включится трек переговорный снова? Пока что это неизвестно, но я вам скажу так, что сравнивать то, что творил Израиль в Газе, который завершил, как вы говорите, боевые действия на этой территории, и сравнивать те боевые действия, которые ведет Россия на территории Украины, это абсолютно несравнимые вещи. Если бы Россия применила свою стратегическую авиацию с ФАБами, со всем тем хозяйством стратегическим, которым она владеет, и раскатала также Украину как Газу, может быть, тоже война закончилась. Я говорю страшные вещи, но это просто для сравнения. Но Россия ведет совершенно другую войну с ВСУ, с центральной украинской властью, самозванной. Это не та война, которую ведет Израиль. Это разные вещи абсолютно. Потому как понятное дело, что убивать своих единоверцев россияне не будут просто так. Не будут. И это уже ясно как божий день. Наоборот, сегодня, если посмотреть внимательно, да, так, без, так сказать, предубеждений и всего прочего, те населенные пункты, куда заходит российская армия, ну, это факт. Опять же, ну, можно все, что хочешь, придумывать, смеяться, стебаться. Но население россиян встречает очень благосклонно. Говоря, кстати, на украинском языке местные жители. Не различают они там, что это русский солдат, там у них русская речь. Они во многом приветствуют, что на их земле, в их доме не будет войны, не будут идти боевые действия. Вот что нужно украинскому народу на сегодняшний день. А Стамбул, конечно, пауза подзатянулась, скажем так. И Украина давным-давно, об этом, кстати, Лукашенко тоже говорил, что есть выданы Украине очень ценные предложения, очень дельные со стороны России, как завершить этот конфликт. Но мяч на стороне Украины. А она не шаволится, говоря белорусским языком. Абсолютно. Мышей не ловят на Банковой, чтобы проявить какую-то хотя бы заинтересованность, возобновить переговорный процесс. Хотя бы это. Вот сесть за стол и поговорить. Это абсолютно не в теме повестки дня сегодняшнего режима Зеленского. Он целиком выполняет инструкции из Лондона, из Госдепа. Вот, и там не стоит тоже, кстати, ну, представьте себе, завершатся боевые действия на Украине. И куда девать эти горы оружия, которые накопились? Хотя, конечно, американцы поют во весь голос, что им чего-то там не хватает, да? Хексет говорит, что министр обороны, министр войны США, вот,
Вот представьте, как можно говорить о мире, да, получать премию Нобелевскую мира, которая, кстати, присвоена сегодня некой Гуайдихе очередной. Мария Мачадо ее зовут, да, которая как черт из табакерки, как и Гуайдо тоже в свое время вылезла. Говорить об этом мире, да, и переименовывать Министерство обороны в Министерство войны. Нонсенс полнейший, понимаете? И уже, я не знаю, кто там сидит в этом Нобелевском комитете, которые говорят, ну ничего, ничего. Мы в этот раз дали этой Марии премию, а в следующем году уж точно мы дадим Трампу. Посмотрим, как, мол, они опять же апеллируют, посмотрим, как пойдут дела в Газе. Я думаю, к тому времени у Трампа уже руки опустятся. Потому что, еще раз говорю, для него главное, чтобы денежки текли в американскую казну, а не где-нибудь там тратились на Украине или же в Газе, или на территории Израиля где-то там. Американцы сейчас научились считать деньги с приходом Трампа, причем очень здорово. Вот. И это и хорошо, и плохо, с другой стороны. Потому как на сегодня еще действует шатдаун в Америке. Вот. А для американского бюджета это приблизительно 15 миллиардов в месяц. В неделю, простите. 15 миллиардов в неделю из-за шатдауна Соединенные Штаты теряют. Вот такая ситуация. Ну, вы думаете, на Венесуэлу пойдут войной Ну, американцы? пока что там все обложили, как говорится. Как волка, понимаете? Ну, то, Обложили этого несчастного Мадура, да? Вот. Но, между прочим, он получает очень серьезную поддержку. И российскую, и китайскую. Вот. И так просто, ну, понятно, почему туда американцы постоянно суют нос. Нефть. Американцам нужна их дешевая нефть. Причем очень качественная, самая качественная в мире. Вот. Там она очень поддается тяжело переработке, но нефть очень качественная. Густая, хорошая нефть. Вот американцы на нее давно положили свой глаз, а будут ли они там воевать с мадуровцами или не будут, ну это еще, как говорится, бабка надвое сказала. Они ведь тоже, учитывая попытки завоевать Кубу, да, в заливе свиней в 1962 году, где очень жестко получили по сусалам, причем воевали не своими войсками американцы, а наемниками, бывшими эмигрантами из кубинскими. Вот. Поэтому они сегодня тоже, американцы прекрасно понимают, что могут получить даже и опозориться на территории Венесуэлы. Им нужно все четко просчитать. ну, чтобы не получился залив свиней. Конечно, конечно. Вот. И ситуация идет к тому, что у Мадуро есть все шансы, скажем так, пересидеть этот конфликт. Вот. А то, что там находятся уже российские корабли, маленький инсайдик, вот, то это факт. И подводные лодки в том числе. В завершение я хотел бы, чтобы вы прокомментировали два таких момента. Значит, выходит с мемуарами Столтенберг, и это все сразу очень... как бы так, Кается, наверное. ну, вот это вот очень сразу возбуждает в памяти многие вещи. В общем, вспоминает он, как он с Трампом, с Байденом, простите, разговаривали, да, и Байден назвал Зеленского занозой в заднице, описывается вот этот Вильнюсский саммит, где уже все подготовили, что, мол, обязательно примем Украину в НАТО, когда достигнут согласия все страны. Но, в общем, Зеленский повел себя тогда достаточно резко и некрасиво, и, в общем, раздражал Байдена. И там вот кроме вот этого хайпового, да, там очень другой подход. Там вот считывается в этих фрагментах о том, что Запад не ожидал длинной войны. Запад не думал, что будет все вот так, как есть сейчас. Просчеты западных аналитиков ошибочны. То есть
никто не думал, что все перерастет вот то, что переросло сейчас. Вспоминает там Столтенберг и Киссинджера, который говорил о том, что нет никакого НАТО. То есть это будет мост между условной Россией и НАТО. То есть вот эти предложения, которые от Киссинджера тогда исходили, что давайте там НАТО как ну, там, миссия какая-то, как вот несбыточная мечта или ну, а у нас говорили, помните, НАТО это наоборот гарантия безопасности для России, что Украина никогда не будет нападать. А, На фоне вот сегодняшнего анкориджа, по которому вы высказались, та стратегия выглядит абсолютно какой-то инфантильной и детской. Но Зеленский играет под британскую дудку. Что ценного в этих, скажем так, мемуарах Столтенберга видите вы? И на самом-то деле, вы же видите, какая очень короткая фаза. Вот только человек ушел, да, сразу мемуары. Сразу вот он как без должности, он может сказать чуть-чуть больше. Ну, там это и Меркель касается, и других западных политиков. Или это не просто, скажем так, мемуары, это просто свидетельство того, что жесточайший кризис западной мысли, западных элит просто находит какую-то отдушину и оправдание. Я советую Столтенбергеру, господи, фамилия сложная, писать не свои мемуары, а вначале почитать мемуары офицеров Третьего Рейха. Мемуары фельдмаршалов Манштейна, мемуары фельдмаршала Паулюса, которые жили еще в наши дни, до 70-х годов. И, скажем, отсидев какой-то минимальный срок в тюрьмах, да, после окончания Второй мировой войны, пришли Маннергейма, кстати, мемуары, тоже очень ценные, будут для Столтенбергера. Эти люди пришли к выводу, что Россию невозможно победить. Вот это кратко очень. И говоря о том, что они думали, да, как вы говорите, правильно абсолютно заметили, они думали, да, что 8 лет Россия терпела уничтожение русскоязычных на Донбассе. И никак не вмешивалась. Вот они смеялись. Россия боится, да у нас там ВВП в 20 раз превышает российский, да у нас там то, да у нас там все. Передовые вооружения, людские ресурсы и так далее. И вот на 9-й год войны, гражданской войны на Украине, Россия таки вмешалась. И тоже они в тот период времени, да, ерунда, мы сейчас украинцам навалим совком оружия полно, которое будет использовано против России. И россияне ничего не остается, как просто выйти оттуда, оставив украинцев в покое. Ну, как мы видим, что это далеко не так. Россия на сегодняшний день, если говорить абсолютно абстрактно, непредвзято, из выступлений российских лидеров, если говорить серьезно, Россия настроена на победу в этой войне. Победу прежде всего над Западом, а не над Украиной. И будут воевать россияне до тех пор, пока не добьются этой победы. А пусть она даже нелегко дастся. Когда победы России Советскому Союзу давались легко? Никогда. Но Россия и народы Советского Союза, входящие в СССР, добивались этой победы, серьезных побед добивались. И Запад всегда не просто не уходил ни с чем, а с позором уходил с этих земель. Поэтому, если на сегодняшний день Столтенберг думает о том, что ну вот, это некий такой русский феномен, да, что они могут, так сказать, пойти на попятную и заключить какой-то мир или перемирие, как они любят говорить, то они ошибаются. Вот эти вот все перемирия, почему Путин так сопротивляется подобным вещам? Понятное дело, что для того, чтобы продолжить боевые действия в дальнейшем, эти перемирия нужны, накачав оружием, финансами и так далее.
Но еще самое главное, чего Россия не может допустить, это проигрыша. А перемирие для России – это проигрыш. Это вообще дискредитация высшего руководства страны, которое сегодня возглавляет эту борьбу за то, чтобы было на Украине возрождено православие, для того, чтобы там был статус русского языка, потому что там находятся русскоязычные люди. Вот этого добивается Россия на сегодняшний день на Украине. Ну и в конечном итоге, чтобы нацизм, который вошел уже в украинскую политику в ранге государственной украинской политики, он был не просто, скажем, где-то там денацифицирован, а уничтожен был. Нацистам в мире нигде нет места, не только на Украине. Это самая похабная штука наравне с расизмом, с человеконенавистничеством, с тем апартеидом, который был долгое время в Соединенных Штатах. Я уже не говорю там о Южной Африке, в бывшей Родезии и ЮАР. А в Соединенных Штатах система апартеида существовала до середины 60-х годов. Так вот за это, а это уже сегодня проявляется на территории Украины, нынешней Украины, где русских считают не просто вторым сортом, а прежде всего они должны быть убиты. Неважно, какого он там политических взглядов, каких он. Русский, все, смерть. Я это ощутил на себе. Когда в украинских судах мне ставили клеймо, что я русский, а я об этом громогласно заявлял. И считали это антигосударственной деятельностью против Украины. Только лишь потому, что я говорил везде на эфирах, что я русский. Вы понимаете, до чего дошло? Поэтому для России сегодня победить Запад – это главная вещь, потому что не Россия начинала эту войну. Нигде, ни в одной речи, ни в одном интервью, я говорю абсолютно объективно, вы не услышите ни от одного российского лидера за последние там, 2, а то и более лет, 20 и более лет, чтобы кто-то призывал идти на Запад, убивать украинцев, хохляку на гиляку или что-то в этом духе, подобные кричалки выкрикивал. Не было этого никогда. Это Запад науськал Украину, и украинцы пошли на это. Безмозглые, одурманенные и облапошенные, и ограбленные в конечном итоге. Ну, знаете, зато Институт нацпамяти, который, к слову, становится еще и как бы государственным, Национальным, да. да, национальным и как бы управленческим, то есть он может Да. управлять страной. Он уже Пушкина, Лермонтова, Бунина, детей, ну, помните, дети лейтенанта Шмидта? Так вот, этого Да. лейтенанта Шмидта тоже, декабристов, Багратиона, Глинку, в общем, Грибоедова, в общем, в список нежелательных засунул, поэтому, ну, это просто... Саша, что говорить об этих писателях, об этих исторических личностях, когда украинских поэтов и писателей Сосюру, Тычину, Остапа Вышню вычеркнули вообще из школьной программы. А почему? Потому что Павло Тычина когда-то написал великолепное произведение, в котором были слова «чуття єдиної родини», говоря о Советском Союзе, чувство единой семьи, где он говорил, что все народы в Советском Союзе равны в своих правах, в вероисповедании и так далее и тому подобное. Этого писателя, этого поэта уничтожили, предали забвению. Понимаете? О чем уже говорить там о русских каких-то личностях, исторических, литературных? Я, честно говоря, даже этому не удивлен. Абсолютно. И когда те же, скажем, итальянцы, которые очень любят русскую культуру, да, вот идет эта вечная борьба, да, когда приезжают многие российские артисты, оркестр Спивакова, оркестр, значит, различные музыканты приезжают в Ла Скала,
театр Ласкала, знаменитый на весь мир. И там тут же поднимают голову беженцы, которые из Украины, протестующие против того, чтобы российские артисты выступали в Италии. Понимаете, до чего дошло уже? Ну, просто такая пещерная абсолютно русофобия, которая категорически не нравится тем же итальянцам. Юрий Дудкин был моим собеседником сегодня. Благодарю за время и мысли. Спасибо вам, Александр. До скорой встречи. Друзья, подпишитесь на Юрия Дудкина в Телеграм, ссылка будет в описании. Берегите себя и друг друга. Добра и света. Увидимся.